Да, могу, конечно. Первая роль у меня была, меня ввели в «Каплю в море». Юлию Эдлиса была такая пьеса, центральная роль Веры. Вот меня ввели. А потом сразу я получила Валю Анощенко «Русские люди» Симонова. Вот ее я уже репетировала. А дальше пошли «Собака на сене», ну и так далее, и так далее. Ощущения ваши, как вы как поначалу чувствовали все-таки свое или несовершенство, или вот какая-то-то -то неопытность и все-все, как это вот, или сразу вы уже уверенно держались как-то так-так вот, вот? Нет, вы знаете, ну вот первые выходы на сцену даже вот в тех вводных ролях особенно там, где меня вводили. За кулисами стояли люди, которые меня на сцену выталкивали, mm -hmm. потому что я не знала, когда выходить. Текст я выучила, mm -hmm. а остальное не очень. Вот выталкивали, выталкивали, и у меня было такое ощущение, что я, ну, ой, как хорошо! Вот как я хорошо говорю. Потом я выбегала за кулисы и не понимала, что я там делала. Вообще такое вот было. Да, про да. да, то есть эйфория от пребывания на сцене. А когда выходишь за кулисы, думаешь, а что ты там вообще чем-то занимался? А потом пошло, конечно, ощущение собственного несовершенства и профессионального, и какого-то, знаете, такого товарного, я бы сказала, потому что сцена, она... Ну, как бы предполагает публичность, то есть видимость э, всех достоинств, но и всех недостатков. И, конечно, было самоедство, вот это несовершенство, и ноги не те, и руки не те, и рост маленький. Mm -hmm. Вот, и, ну, в общем, все было не очень... Все не очень... то, и тем не все менее не через да. 5-6 да. лет вы стали заслуженной артисткой. Да, вы знаете, потому что театр в то время... Он был очень интересным и очень сильным театром. Была очень мощная творческая основа, режиссура и прекрасные артисты, актерский состав. Там было у кого учиться осваивать профессию можно, конечно, только на такой. Значит, традиции такие были, да? Да, да. Этот театр с момента вот воссоздания на базе этого здания с 60 -го года, он был благословенен очень хорошей режиссурой. А режиссура, соответственно, подбирала или взращивала очень качественный актерский состав. И молодому актеру, который туда приходил, было у кого учиться, было с кем работать, были прекрасные партнеры и была очень хорошая режиссура. Может, поэтому я так долго там и задержалась. И какие уже были, роли дальше стали играть там, через несколько лет? Дальше я пришла, главным режиссером был Михаил Андреевич Шуйко заслуженный артист Украины, но он умер в скорости. А через какое-то время, в 1968 году, в театр пришел Александр Кадырович Утиганов, который 18 лет проработал главным режиссером этого театра. Это был великолепный мастер психологической режиссуры. И, кроме всего прочего, он обладал уникальным талантом педагога. Вот он взращивать артиста, он умел как никто То есть, Не кричать на, на артиста, Нет, да, а взращивать да. помогать, помогать, mm -hmm. помог, подталкивать, вот, э, учить. Вот э, я по сей день я знаю, что Александр Кадыриш научил меня главному в профессии, начиная с работы над текстом и дальше. И все-таки какие спектакли? А, прошли? спектакли, знаете, ну вот Александр Кадырович только пришел. Первый спектакль, который он поставил у нас в театре, была такая пьеса Олега Кулевича «Джордана Бруно. Я играла там Марию, вот возлюбленную Джордана Бруно. А дальше Александр Кадырович ставил сказки старого Арбата Арбузова. Я играла там Виктошу, единственную женскую роль. Это, но это очень известный спектакль. Да, да, он, да это спектакль. популярный, очень он во многих театрах. Да, шел. да, у него большая э, сценическая история была в советском... И за, за границей он шел. И мы привезли этот спектакль в Москву в то время, как он шел на малой бронной у Эфроса. Mm -hmm. То есть, э, Но мы показывали его там, и Арбузов присутствовал на нашем спектакле в Москве и даже вышел на сцену после спектакля и поздравил нас, поблагодарил. Mm -hmm. И второй раз Арбузов был на этом же спектакле, что весьма удивительно, в 1978 году в, в Риге он приехал из Юрмалы с Гончаровым Андреем узнав, что наш театра, да, он да, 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 узнав, что мы показываем этот спектакль, он привез показать ему спектакль Мариупольского театра. Угу. А вот э, по Лискову у вас спектакль был? Да, леди Макбет И... Малценского уезда, Макбет. да, Вы там кого? Катерину из Измаил... Катерину играли, mm -hmm. да? Да, да, да. роль, которую сложная я... роль. Mm -hmm. Роль, которую я, понимаете, mm -hmm. актер должен быть адвокатом в своей роли. Сия такая истина. Но э, я в этой роли не могла быть адвокатом, потому что самая неземная там, страсть, любовь к мужчине, убийство ребенка. Мне как женщине, вот оправдать убийство ребенка во имя любви. Но я так и не смогла. Хотя роль, конечно, очень интересная, очень насыщенная, ярко, так сказать, трагедийная. Очень интересная роль. И все-таки, все-таки по прошествии времени вы вдруг круто меняете свою судьбу. Вы уезжаете в Ленинград учиться. Спу. Да, но я не меняю судьбу. Не меняете? Я ее дополняю. Я не уезжаю туда на стационар. А, я, вот я обучалась там заочно. Я проучилась 6 лет заочно на театровеческом факультете. Я полагала, что я поступила туда в 33 года. Мне вдруг показалось, что наступает какое-то время такого, когда, знаете, возникает ощущение, ну, звание есть уже, ну, да, да. такого некого стабильного. Но, ну, я даже не знаю, бронзовение, ну вот, чего-то нехорошего такого, стабильного. Вот. И я захотела поступить учиться. Я поняла, когда я поступила, я поняла, сколько я не знаю. Другие не знают и этого. Вот. И мне очень много дала эта учеба. Я училась, соревнуясь с собственным сыном, который в это время учился в школе. Я получила красный диплом, он получил медаль <свят> <свят> в школе. Так вы на сессию ездили, да? Или да, два, и... два раза в год? Два один? раза в году, два да. Раза. Два раза в году я ездила по месяцу на сессию в Питер. И тем не менее, вы вернулись, не пошли ни в другой театр, вы уже привыкли в Мариуполе. В Мариуполе у вас уже все было, как бы все. И семья, и квартира. Да, и... конечно, да. И я, да, знаете, я получала приглашение. Меня как-то спрашивали, получала ли я приглашение в другие. Да, я получала. Меня приглашала Калуга после гастролей в Москве. Uh -huh. Меня приглашала Перми. Меня приглашал Барнаульский театр. И даже, вот, так сказать, у меня была возможность приехать и работать в Питере. В Малом драматическом театре. Если я поменяю квартиру. Львов меня приглашал диктором телевидения, выяснив, знаю, знаю ли я украинский язык. Mm -hmm. Мы показывали там спектакль на львовском телевидении. Вот, но э -э -э -э, я не поехала никуда не потому, что, ну, понимаете, был очень хороший театр, очень хороший состав актерский, хорошая режиссура, ну, что называется, от добра добра. Но не он еще. всегда хороший был ваш театр. Да, но у него были такой... определенные периоды, так сказать, некоторых перепадов. Но mm. в принципе, да, он всегда был очень стабильно творческим, интересным коллективом. Он не летит так жизнь. Мне важен и пустяк. Вот город, вот театр, дай прочитать афишу. И пусть я никогда спектакля не увижу, Зато я буду знать, Что был такой спектакль, Он не летит так жизнью я от ветров ребой. Позволь мне этот мир как следует запомнить. А если повезет, то даже и заполнить. Хоть чьи-нибудь глаза, хоть сколь-нибудь собой. жизнь На миг, но задержись Уж лучше ты меня пытай, калечи, мучай Я все перенесу, но не лети так жизнь но задержись Пусть будет все Болезнь, тюрьма, несчастный случай Я все перенесу, но не лети так жизнь Я все перенесу, но не лети так жизнь Я все перенесу, но не лети так жизнь Первая часть нашей передачи закончилась. Продолжение смотрите через неделю в это же время. С нами была народная артистка Украины Светлана Чинашенко. До свидания, до будущих встреч.